значит, в лесу нам нужно разжечь костер. Для этого, конечно же, необходима древесина, но, как водится, самое добротное у нас находится в стволах. Займемся подготовкой полешек для нашего костра. Вот наши полешки сейчас будут греться, потому что древесина сырая, такая для костра не совсем подходит. Нам нужна сухая. Собственно, подождем, все будет готово. Хорошая музыка помогает сконцентрироваться. Очередная полешка скоро пойдет греться. Ну, не лишнее. Фишка лесная. В лесу, конечно, хорошо, но лучше, когда есть чем поразвлекаться. Будем стрелять по бутылкам, которых нет уже. Мы уже немножко постреляли, поэтому покажем вам немножко. О!